Продолжаем монтировать полотно. По технологии натяжных потолков перед натяжкой есть такое понятие глинцевание. В нашем случае потолок матовый, мы просто прогреваем все полотно полностью по всему периметру по всей площади потолка Не нужно подносить пушку близко к полотну Если вы начинаете нужно подстраховаться чтобы не обжечь, не прожечь и не сделать дыру простыми словами говорю. Прогревать нужно хорошо не бояться того, что жарко или еще что-то. Заводить полотно начинаю всегда Работать желательно в перчатках, потому что руки сырые. Чтобы не испачкать полотно руками. Руки перед монтажом необходимо помыть. Греем следующий угол. Заводим точно так же. Начинаем заводить середину середину. Выбираем середину, заводим ее, заводим также шпателем. переходим на противоположную сторону. Очень удобно иметь две стремянки, чтобы не передвигать их постоянно. противоположная сторона. Середина, середина. Теперь заводим середину, середину. Таким же образом. получился у нас обвод трубы иногда продаются готовые обводы трубы пластиковые поэтому они не совсем в размер продолжаем заводить полотно аккуратно осторожно не спеша, были случаи, что при спешке просто шпателем протыкали полотно, потому что можно завести его не в гарпун, а мимо гарпуна в стенку. Краем шпателя можно порвать полотно. Удобно заправлять и правой, и левой рукой желательно научиться. Не спеша. Продолжаем грить. Также греем постоянно полотно. Также заводим оставшую у нас, так сказать, полукольца. Постепенно, по всему периметру. Очень удобно работать вдвоем. не спеша нужно заводить. И шпателем желательно проверить до конца ли зашел гарпун в багет. Вот у нас готов потолок. Мы произвели монтаж натяжного потолка. Вот наши углы. Обязательно нужно просмотреть, чтобы не толчал гарпун из-под багета. Чтобы он не выскочил. прошли, все посмотрели досконально. Лучше проверить после монтажа, нежели потом выскочит гарпуны и будет неприятно. Вот наша вот трубы. Все ровненько, все красиво.